Привет! Хочешь, я расскажу о нем? Наверняка ты не знаешь, что это, а может быть и знаешь. Но я все же поделюсь тем, что я знаю. ИПАМ 900, который я применяю. ИПАМ 900 – это синергетик третьего поколения. Полностью на травяной основе, с добавлением меда. Единственное противопоказание, у кого только непереносимость меда. Теперь расскажу, как я его использую. ИПАМ 900 я использую легко и просто. Начинается насморк, я капаю по одной капельке в нос 3 раза в день. Насморк уходит. Болит горло, капаю под язык 10 капель. Если начался кашель, капаю под язык также 10 капель, 3 раза в день. Вот такой классный малышка ИПАМ 900. Но он не один, он работает в паре, вместе с другим ИПАМом, ИПАМом 7. Но о нем я расскажу в следующем видео.